Розочки после дождя. Мы сегодня собрались красить клумбы во дворе, в общем. И тут пошел дождик. Нужно ждать, пока обсохнут, и покрасим. Три колесика по-прежнему оставим фиолетово-лавандовыми, а остальные в разноцветный сделаем. Вот как жучки обступили розу, обгрызли. Алая какая красивая. И бордовая скоро распустится. Поснимаю, наверное, свой труд сегодня, как я крашу клумбы. Прежние мои рисуночки уже затерлись. В общем, надо почистить, они обсохнут, и обновим наши клумбочки. Не все останутся фиолетовыми. У нас есть разные цвета. Все, продолжение следует. По скриптум. В этом году у подъезда у нас будут свои вишни. Красота! Можно будет брать стульчики и пить здесь чайник. Вишневый сад. Вот такие дела. Привет, ромашки! Но меня радуют не они, а вот этот алый цветочек. Он не сразу, а со временем пускает такие дополнительные отростки. И их, если вырвать вот так вот, там внутри нектар. Очень сладкий, вкусный. Я сейчас попробую, мне повезет или нет. Повезло. Там был нектар. Вау. В общем, эти колесики нам предстоит сегодня покрасить. А нитики ждите. Будем вам подсветочку делать. Повезло все докрасить до того, как пошел дождь. Тут уже накрапывает мелкий, а я всю красоту навела. 10 колес покрасила. Ох, молодчинка я. Ромашки, вы рады? У вас теперь будет классное окружение. На самом деле я вру. Покрасила 8 колес, потому что 2 у нас очень буйно покрыты растительностью. А это вот дело моих рук. О, слышите, гремит гром. И вишни, вишни. Как вовремя между дождинками подобралась покрасить. А сюда можно посадить что-то. Не взошло ничего особенного. Правда, чернобрывцы вот по осени будут. В центр можно что-то посадить еще. Все, моя работа завершена. Узоры, возможно, еще дорисую, но не сегодня.